Какая столешница для кухни лучше? За время моей работы я получила много вопросов. А какой камень лучше? Акриловый, кварцевый агломерат или мрамор? Мы основательно подошли к испытанию образцов. Мы оставляли вино на 24 часа, мы клали раскаленные угли, мы мазали зеленкой и ставили горячую кастрюлю. Смотрите, делайте выводы и повторяйте со своими изделиями.